Блин, хотел спросить, что за посторонний вот этот вот стойка, что ли, так скрипит, вот если начинаешь автомобиль раскачивать? Что это за пиздец, ребята? Что это, блядь? Короче, вот этот ручник, правильно? Вот этот тросик. Я его скидывал. Скинул. Вот он здесь стоял, то есть с обоих сторон. Я правильно понимаю? Вот его мы скидываем. Естественно, вот я скинул сейчас. Давайте пробовать шатать. Все. Нет посторонних шумов. Спасибо, ребятки. Я почему-то был уверен, что это стойка. Короче, Леха сейчас, получается, на пол посмотреть, натирает ли ручник. Ну вот, в принципе, натер. Вот он прям видно. Охереть. Охереть. С той стороны то же самое прибас. Короче, скинул я вот эту вот херню, и скрип пропал. Ну и, соответственно, проблема перетер тоже. Скидывайте все сразу же, ребятки.